Друзья, всем привет! Я, пришел в лагерь. Вот. У нас, начинает все таять, не таять, а вон, замерзать лед. Вы видите, вот и лег, он замерз. У нас снег выпал по-новому, вот, смотрите, снежок. Ну, этот уже снег не растает, но сейчас чуть-чуть снег сыпет, прям немного. Ну и, и лег поднялся, опять, как я вижу. Да, тылек поднялся, здесь вода. Тут мы уже не пройдем, не полазим по льду, потому что вода, провалимся. Может, пойду проверю? Ну, не знаю, точно провалиться можно. Вот. Вот так вот здесь все, как вы видите. Лед. Я вот пришел, снимать. Вот сегодня ничего с собой, гвоздей, молоток туда-сюда не брал, пилу вот сегодня не будем строить ничего. Сегодня просто походим. Вот. Я вот сюда вот здесь вот собрал. Все. Вот здесь все лежит. Вот. Кстати, мне пришло вот оборудование еще одно. Это головной штатив. Сейчас на нем поснимаем чуть. И вот тот самый нагрудный и обыкновенный наш. Кстати, друзья, вот что хотел сказать. Спасибо вам огромное за 500 подписчиков. Мы уже уже 500 подписчиков набрали. Это уже хорошо. Двигаемся к целям. Прикольно, круто. Вам спасибо. Надеюсь, мы там, не знаю, добьем. Не знаю, может мы 600 добьем, 700. Так, до 1000 дойдем. Осталось 500 подписчиков. Еще 500 людей, чтобы подписались на канал. Так что, друзья, цель это 1000 подписчиков. Так что подписывайтесь на канал. А мы будем, наверное, начинать снимать. Поехали. Так, друзья, все. На голову я надел. Сейчас наденем перчатки. И пойдем посмотрим, как там лед. Не знаю, как он снимает. Мне кажется, нормально. Конечно, да, немного голову жмет, потому что у меня шапка. Я там настроил под размер. Но теперь жмет. Ну ладно. Так, что у нас тут получается? Сейчас будем потихоньку спускаться. Так, спускаемся. Главное не... О-о-о-о-о-о-о! Чуть ли не упал. Так, аккуратно. Все, готово, спустились. Сейчас будем проверять лед. Вот, вы видите? Здесь вот как лед устроен. Так, ну. Оу. Да, он, в принципе, не крепкий. Сейчас проверим. Вырвем палку. Он не крепкий. Это даже не лед, это такая, знаете, такая слякоть, блин. Вот там вот льда нету. Вот так вот здесь. Вот. С берега вышел и все, и поднялся опять из-за льда. Потому что подтаял, наверное, поднялся. И сейчас морозы пошли, он замерз, все. Вот стоит сейчас. Ну, под водой он, конечно, течет, да. Здесь тот маленький. Не такой здоровый. Сейчас пройдем чуть-чуть, может, где-нибудь в другом месте посмотрим. Ух, чуть не упал. Блин, забраться не могу. Ну, все. Забираемся. Так. Куда же нам пойти дальше-то? Ну, наверное, туда сходим куда-нибудь. Ну, вот туда вот. Сейчас посмотрим. Ну, все оборудование я здесь оставлю. Вот. Потом надо собрать палки. Может, костер развести, что ли? Делать нечего все равно. Костер разведем, потом палки соберем, костер разведем, чтобы холодно не было. Все. Вот обрыв. Так вот здесь все происходит. Капец. Да. Вот как здесь все происходит. Вообще. Не по кайфу, не по кайфу.
Ну, не знаю. Ну, здесь лед точно не крепкий, видно уже. Вот у нас на речках, вот он крепкий. В одном месте, есть там одно место, куда можно сходить. Ну, не знаю, пойти туда нет. Я вас потом спрошу, да, напишите в комментариях, сходить туда нет. Я давно хотел на то место сходить. Могу и сходить, в принципе, если вы хотите. Так что давайте, пишите в комментариях, идти мне туда нет. Да и не только туда могу сходить. Вот здесь мы хворост набирали, помню. Ну и сейчас можно собрать. Костер буду разводить. Капец, здесь корни вышли за пределы. Опа! Так. Ну, камера, конечно, трясется, как я понимаю. Я заказал себе камеру, но что-то там с картой памяти проблема. Потом еще настроим. Так, здесь за ветки надо схватиться, чтобы не упасть. Вот. Так, по этому пойдем. По обрыву. Так. Здесь главное не упасть. Ну, может, здесь скользко. Здесь вода может еще быть. Вот сюда вот сейчас стану. Так, я думал, здесь лед будет. Но его нету. Во, хвост сколько, смотрите. Ну-ка, он нормальный? Да, он сыроватый. Сыроватый. Ну, не знаю, может гореть будет, не знаю. Ничего заранее загадывать не буду. Здесь ничего интересного и нету. В принципе, можно и вылазить. О, я придумал. Знаете, что сделаем? Где-то у меня петарда лежит. Там норка есть. А вот она, нашел петарду. Там норка есть. Сейчас мы в норку эту петарду закинем. Надеюсь, видно будет. Все. Сейчас мы камеру подправим. Вот. Вон там вот норка. Сейчас мы попробуем залезть туда. Петарду кинуть, потом резко слезть. Посмотреть, как она будет. Хотя нет, в бок, наверное, можно отойти. Да. Так. Опа. Опа. Так, аккуратно здесь. Воу-воу-воу. Надо хвататься за что-то. Сейчас я перчатки надену. Схвачусь. А то сейчас, не дай бог, да я упаду в воду. Как-то неловко получится. Опа. Все, вот нора здесь. Сейчас посмотрим, как это будет выглядеть. Так, сейчас камеру направлю. Сейчас камеру вот так вот. Вот. Вот, ну, как вы видите, нора здесь. Блин, сейчас. О, все, нормально. Так, петарда. Спички где? Прикрыл. Вот они. Блин, интересно будет. Как она сорвется. И оттуда кто-то повылазит или нет? Просто я как понял. Нора чья-то. Угу, не взорвалась. Вот, не подожглась, потому что ветер. Все. Есть там. Дымится. Хо-хо-хо-хо. Вот это да! Ё-моё, как она дымится там. Ну, там вся разорвалась просто. Ну-ка. А то даже тепло веет. Сейчас покажу. Вон. Вся взорвалась. Аж тепло веет. Охренеть. Хо-хо-хо. Ну что ж, друзья, вот я и развел костер. Костер в этот раз быстро разгорелся. Нормально, что, круто? О, мое бедное лицо. Я пока здесь розетовал. У меня уже и руки немного подмерзли. Сейчас отогревать буду. Ну что ж, друзья, вот так вот. Вот, блин, что я сказал, хрен его знает. Вот так вот, друзья. Все вот так вот получается. Потихоньку вот развиваемся. Разводим костры, сидим. Кстати, вот в этот раз я ошибку, наверное, не допущу. Напишу костер, а не костер. Потому что в комментариях люди даже меня исправляли. Типа, вот,
написал не костер, не костер, а костер. Через она через О оказывается. Вот. Кстати, друзья, насчет собаки. Ну, еще недели-две и уже будет у нас Попка бегать. Вот. Скоро Попа появится вот на видео первый раз. Он уже был, вы его увидели, маленький такой. Сейчас он подрос, ходит уже, но еще не до конца, еще пока что даже не кушает. Пока что у мамы молоко сосет. Надо, чтобы он как бы уже ушел. Кстати, друзья, вот если заметил, у меня карман порвался. Что его потом надо как-то подшить, короче. Здесь его как-то надо подшить, чуть не упал, блин. Вот. Так-то прикольно. Костер горит, это уже хорошо. Здесь много чего надо нам предстоит делать. Вот это надо доделать. Чуть-чуть прям, чуть-чуть осталось. Мешками обшить и все, и будет вообще прекрасно. Будем стараться делать, что крышу еще надо доделать, обшить там тут все, блин, надо отодвинуться, мне кажется, что у меня сейчас сгорит этот какой, что-то прям воняет, сгорит мой этот камуфляж. Я вот, кстати, скоро летом буду новый камуфляж покупать, уже летний, потому что этот осенний, летом мне будет в нем капец как жарко, так что либо я шорты куплю камуфляжные с футболкой, либо камуфляж. Мне кажется, шорты будет не так уж и... Ну, шорты я так и так куплю, блин, чтобы летом так бы жарко не было. Очень прям, если на следующий год будет летом жара прям, придется. О, костер. Хорошо. Дрова сырые, конечно, но там, где я набрал этот, какого, хворост, моментально быстро разгорелось. Я начал подкидывать. Да, конечно, сначала тухло немного, потом я начал дуть, и уже все разгорелось. И вот так вот, как вы видите. Все хорошо. Нормально. Нормально. Здесь болячки много там. Так. Я заказал вот новую камеру. Она, получается, пришла, работает, все хорошо, но там написано, типа, на видео формат не поддерживается. Но если вы, конечно, разбираетесь, можете мне подсказать что-то как. А так, мне кажется, там не в камере справа, а может и в камере, не знаю. Я, как бы, у моего друга есть брат, он разбирается в технике, вот, туда-сюда. Я у него спрошу, может он разберется и, как бы, настроит. И буду на камеру снимать, а не на вот телефон. На телефон тоже, конечно, прикольно. Но у меня на этом телефоне камера, ну, такой. Костер догорает. Сейчас чуть-чуть посижу, потом выйду домой. Там еще там лед стоит, я там посниму вам, посмотрю, как там. Короче, круто будет. Надеюсь, вам понравится. У нас много еще чего предстоит. Я сейчас нагрузный штатив надену, пойду, когда иду там. Я вот, кстати, жилетку снял, она там висит. Жарко, очень жарко стало. Ну, сегодня такое небольшое видео, как бы. Не строительство, конечно, полазили немного, взорвали петарду там где-то в норе какой-то, блин. Вот так вот. Кстати, время у нас уже 20 минут 6-5. Закат будет где-то через 1,5 часа примерно. В 6-7 уже закат получается. Что уже? Уже все, зима, первый, как бы, уже 5 дней, когда зима идет. Вот, надо подложить дрова. Я подложу. Вот, я говорю, вот уже как 5 дней зима идет. То получается, смотрите, первый день зимы, как бы, ну, сами знаете, 1 декабря, оно уже прошло, вот. Я решил вот снять видео, уже все, зимний период начинается, этот снег уже не растает, вряд ли он растает, как бы. Вот. Блин. Так что, друзья, все, зима начинается зимой. Зимние походы будут, вот как, к примеру, такие, тут получше немного. Может, я там еще палатку возьму, закажу. Может быть. Там палатку надо заказать.
для походов. Да и так, если на рыбалку с ночевкой, на зимнюю там рыбалку. Летом вот буду на рыбалку гонять. Конечно, летом много работы, ну да ладно. Летом тоже можно отдохнуть, на рыбалочку сгонять. И мне же попа мокрая, потому что здесь лавочка мокрая, блин. Вот дрова, все, дрова подкинули, посидим еще немного и пойдем. Вот так вот. Ну, греет руки. Надо перчатки нагреть пойти. Сейчас перчатки нагреем. Я помню, когда я, короче, что-то провалился под снег. А, нет, под лед. Ну там, немного провалился. Ну, пришлось снимать кроссовок. Ой, этот ботинок такого ставить и греть. Носки грел, этот грел. И в итоге ушел без носков, но зато с теплыми ботинками. Они прям горели, вот, хорошо прям согрелись, я пошел. Вот. Вот так вот. Сейчас посижу немножко до 5 и пойду уже домой, чтобы время не тянуть. Вот так вот. Вот так вот все получается. Посидим сейчас и пойдем. Так, друзья, погнали. Так, сейчас камеру немного поставлю. Вот все. Сейчас пойдем, короче. Вон туда вот. Сейчас поснимаем здесь. Тут лед стоит. Не знаю, как там. Но здесь лед. Вот. Вот здесь вот, как вы видите, лед уже. Я вот мои следы, я вот здесь проходил, вот видите, здесь шорканье. Вот здесь лед стоит. И он плотный. Нормально. Но я хочу туда дальше пройтись. Посмотреть, как там здесь видно следы чьи-то. Лисичка бегала. Кстати, вот следов зайца что-то не видно. Сейчас сюда пройдем. Вот здесь много веток туда-сюда. Так, все. Ну, вот здесь вот так вот. Ну, я как знаю, здесь вода стоит. Она никуда не течет. Так что здесь, возможно, и есть толк полазить. Сейчас здесь пройдем сначала. Ой, здесь вот. Даже не знаю, какая здесь глубина. Но здесь уже видно нормально. Вот здесь лед. Вот. Опа-на. Там что-то интересное. Смотрите. Квадрат. Ух ты. Интересно, смотрите. Видите, да? Квадрат стоит. Только как он отобразился. Отобразился. Очень интересно. Вау. Трактором сделали или что? Смотрите, как прикольно. Там что? Так, на квадрат я не буду наступать. Неохота портить контору. Ага, здесь человек ходил, смотрите. Видите следы? Человеческие. Кто-то ходил. Здесь катались, что ли? Здесь не прокатаешься. Или дрова таскали. Ну, вот этот квадрат мне больше нравится. Сейчас, наверное, поставлю куда-нибудь штатив, похожу здесь, поснимаю. Очень интересно. Что-то как здесь. Так. Ну, как я вижу своим зрением, толщина льда здесь примерно где-то вот так вот. Вот. Но я не понимаю, как этот квадрат образовался. Интересно. Я пойду туда проверить, что там происходит.
Так, ну я до отсюда дошел. Ну, в принципе, здесь ну, лед толстый. Уже можно ходить. Да, сюда вообще по этапу. Ну и проверим. Интересно очень. Погнали, сходим, проверим. Надо здесь походить. Так, у меня там рюкзак лежит. Да. Тут опасно ходить. Опа, все. Дальше я не пройду. Там камыши. Сами знаете почему. Там камыши, потому что вон там вот опасно ходить там. Вот. Вот так вот. Ну хотя пожертвовать можно самим собой. Ну погнали, пройдем. Посмотрим, как здесь. Нет, здесь толстый лед. Вот я и прошел, где камыши, он толстый. Опа, вот это вот уже место знакомое. Друзья, это первое видео здесь вот. Да, здесь происходило первое видео, где мы с Чапой появились только. Где Чапа только появилась на канал. Здесь было первое видео. Вот, да, вот я помню, я вот сюда вот камеру поставил. Вот сюда вот. Вот так вот встал. И вот так вот с вами беседовали. Прикольно. Круто. Ну, видно здесь лед большой, толстый. Ходить можно. Думаю, здесь может и рыбалку устроить. Хотя не знаю, рыба здесь есть, нету. Может и есть, может нет, можно жерлицы сюда поставить. Как куплю их только. Вот так вот здесь все происходит. За мной следа нет, лесы или там еще должен быть. Вдруг еще появится сейчас леса. Опа-на. Лед треснул. Я что-то услышал. Где камыши, лед треснул. Значит, опасно все-таки по льду ходить. Где камыши. Так что не будем. Вот блин, а. Я аж напугался, если честно. Катаемся на льду, короче, друзья. Делать все равно нет. Прикольно. Набираем разбег, разгон. Полетели. Упал. Да, здесь лед толстый. Упал все-таки. Я хотел сесть, не получилось. Будем пробовать попытки, чтобы сесть и вот так проехать. Кто понял, тот понял. Не получилось. Я буду прям сесть и проехать. Ну приехали.
Не сдержался. Упал все-таки. Блин. Ну, друзья, ну за это надо поставить лайк. Прикольно. О. Дорогу насадал. Ну что ж, друзья, вот такое видео получилось. Ставьте лайки, пишите комментарии. Обязательно подписывайтесь на канал. Также не забывайте переходить по ссылкам в описании. Всем до скорой встречи, всем пока. А я, наверное, пойду кататься туда.